Я был достаточно сосредоточен. В моменте, все было хорошо. В середине программы я говорил себе, все, сейчас надо держать концентрацию, доехать до конца, все доделать, и все будет хорошо. И вот в моменте этого рокового прыжка, когда я ударяю зубец и понимаю, что, опора не получилась, все. Тяжело было дальше до конца уже ехать. Морально расстроился, но это уже ничего не значило там на том этапе. Там уже как раз вот этот элемент единственный. Да. Надо любить себя все равно, несмотря ни на что. Я продолжу любить себя. Артур Данилов, Санкт-Петербург. Как-то так получилось, как началось с флипов короткой, вот и продолжилось. Да у меня везде проблемы опять. Спина болит, крючок вылетает, носки дырявые. Что ж такое, с каждым годом все больше и больше их. Не пошло что-то, не знаю, вот. Усложнили немного программу и чего-то как-то вот не справился я. Ой, пропустить я, наверное, потом не собрался бы. Это очень тяжело было бы. Тут вот мы и так месяц отдыхаем, у нас отпуск. После месяца выходить, это вообще, вот как раз такое ощущение, год-два не тренировался, очень тяжело, поэтому после года я сомневаюсь, что я вообще смогу на коньках стоять на льду. Олег Станиславович там подбодрил, сказал в меру хорошие, строгие, классные, суперские слова, поэтому все хорошо. Дальше поеду стейка поем сейчас. Какого-нибудь. Кушать хочется.
Эмоционально это было классно. Это был невероятный обмен энергией со зрителями. По технической части это было нехорошо. Мог додержать, и это была бы другая картина. Честно, пока не понимаю, потому что ехал я бодренько, хорошо. Не хотелось отдавать после первой половины, там уже хотелось держать это все. И, может, чуть позажался, сам себя сбил. Благодаря зрителям я смог доехать в таком хорошем настроении. Мне нужно делать все элементы чисто. По-другому нельзя. Ну, это не 16-е место, не 17-е, там еще какое-то. Поэтому, да и оба проката, короткая вышла классно, произвольная, без бабочек, без падений. Спасибо, Артур, Даниэлян. С окончанием, Артемчик. Спасибо. Я тебя не видел, но думаю, ты хорошо. Я хорошо постарался сегодня. Лучше, чем позавчера. О, Дмитрий Алиев. Спасибо. Я очень не хотел запороть. Знаешь, я говорю, мы крутимся. Мы хоть 4,5, хоть 5,5. Крути, мне все равно. Бабочек нельзя делать. Ну, крутил. И дальше потом крутил. Была бы моя воля, я бы так и на этом такой безостановочный степ-аут был бы. Поздравляю вас. Это заказ, это не все мне. Мне только вот это. И я сразу же, естественно, мне в голову всплывают тапки. Обратите внимание. Да. Давайте, если хочешь, ты расскажи, я вас не буду. Нужна презентация, да. Ну, в общем-то, все ребята знают, что я часто хожу в тапках между соревнованиями. И у меня прошлые мои тапки, так сказать, сильно устарели и уже стерлись практически полностью. Поэтому на день рождения Марк Валерьевич сделал мне замечательный подарок, подарив вот такие прекрасные теплые тапки, которые, кстати, вполне нормально оказались счастливыми. Все-таки, сегодня нормальная праздник. Сегодня было классно. Да, так что все нормально. Тапки рабочие. Тапки работают, но на произвольную. На произвольно, да. Надо короткую вот эти? На Новый год другие тапки. Там еще есть цвета, я выбирал. Только я забыл, какие еще. Надо цвет. Там было два прикольных цвета. Вот мне синий понравился, благородный. И какой-то еще цвет. Типа коричневый, что такое. Они такие тоже довольно приятные. Ну я вот может стоял быть. минут 5-10, думал, наверное, синие. Они как-то по-царски выглядят. Произвольно поприятнее откатать хорошо, чем короткую. Ну да. Поэтому хорошо, что ты взял. Здесь мы с тобой солидарны. Да, да. Ну, вот так вот. Не знаю, переволновался, наверное. Первый прыжок вывел, потом как-то подсобрался, но в конце досадная на акселе. Ошибка. На разминке он что-то тоже не пошел, забил, думал, ладно, пофиг, в прокате сделаю. Но сейчас понимаю, лучше бы я его тогда сделал на разминке. Времени не хватало. После акселя чуть расстроился, но потому что нельзя отдавать и надо до конца докатывать. Ну, прям с такого, все, капец, врубая музыку, не было. Ну, бывало, мне кажется, и хуже, но бывало сильно лучше. А если сравнивать с прошлым сезоном, то, конечно, сильно лучше на чемпионате. Что короткое, что, мне кажется, прикольно.
Матвей Ветлугин набирает 180,36 балла. Сумма этой программы 273,12. На данный момент он занимает второе место. Наверное, ближе не было, поэтому я не хочу себя сегодня ругать. Скажем так. Это для меня победа, когда я не хочу себя ругать. Я закончился в целом внутри сегодня. Я еще до проката говорю. Сказал, либо я сейчас откатаю, меня заберут в Кащенко, либо в хирургическое. Я думаю, что сегодня я могу посетить оба заведения. Мы очень много сделали за прошедшее время с этапов. Ну, невозможно много. И было внедрено много нового и исправлено. Поэтому, если мы про психологию говорим, то из-за того, что вот столько много всего было, и я могу сказать, что, в принципе, я был на грани, потому что 5 дней здесь я находился в тотальном напряжении. Мне кажется, у меня не было и минутки, чтобы я просто мог сесть и выключиться из режима соревнований. Я постоянно в этом находился. А что касается физически, то не секрет, что есть проблемы со здоровьем. И, я понимал, что они обостряются ближе к делу. И после проката, собственно, я думаю, что сейчас придется потратить некоторое время на то, чтобы залечить раны. Было непросто собраться после такого шикарного проката от Матвея и от этой поддержки фанатов публики, которые были сейчас на трибунах. Сразу вспомнился финал Гран-при в Турине, когда я выступал после Шунсата, когда тоже весь стадион взрывался. Тоже было непросто собраться. Вот, и примерно так же я и откатал. Нет, конечно, я думал больше о элементах, спокойненько от элемента к элементу ехал, не торопясь. Вот, не старался ни о чем не думать больше. Потому что когда начинаешь о чем-то думать, особенно о плохом, всегда идет что-то не так. Я ехал на чемпионат России с мыслями, да ни с какими мыслями. После Омска я очень сильно расстроился и думал, что я не буду думать о месте, ни о чем. Я ехал просто вот получить удовольствие. Рад здесь быть очередной раз. Уже 7-й чемпионат у меня прошел подряд. Надеюсь, еще приеду и докажу, еще все покажу. Спасибо вам большое. Женя, я работаю с 10 лет, поэтому, наверное, как-то это закладывается. Всегда Женя особенно чувствует мое присутствие. Если я куда-то не езжу, он всегда спрашивает: поедете? И поэтому, конечно, в таком плане. А так мы работаем командой с Алексеем, и с нами сейчас и Лиза стала работать, Туктамышева, и Влад Сызганов, Елизавета Новиславская. И как... Спасибо. Спасибо вам большое. Ой, спасибо. да. И Алексей Николаевич тоже передайте Хорошо, спасибо, Лёшка. что вы вместе Спасибо. и всегда. И всегда. Спасибо. Вот, и Егор Челышкин. Так что всегда важно, когда
хорошая команда, всегда друг друга поддерживают, и, ну, и это особенно важно. Ты каждый раз такого не бывает, что не волнуешься. Ну, как-то действительно в Питере, наверное, особое волнение. Тут много и знакомых, и друзей, и все, конечно, просили билеты. Их билетиков не было, но поддержка это очень чувствовалась, так что, ну, и вдвойне приятно, что в такой обстановке так себя проявить бойцом. 4-й год Женя 2 раза выигрывал чемпионат России, был 3-й и сейчас 2-й, но очень достойно, мы довольны, конечно, особенно это в Петербурге, и это особенно знаменательное событие. За исполнение производной программы Петр Губинник набирает 201 Сумма за 2 программы 304 целых 95 сотых. По итогам соревнований Петр первый. Ну все. Петя выиграл чемпионат. Получается, Петр первый? Петр первый. А ты? Я 6-й где-то, по-моему. Нормально. Я, по-моему, 12 или 13. Все, наконец-то. Это было очевидно. Я, скорее всего, на том же месте, как последние 2 цифры. Технику. Ты прикинь, он 1-й, 2-й был, потом он становится 3-й, 4-й и, наконец-то, 1-й. Ну, тут по закону какому-то он либо 1-й, либо 5-й должен был быть. Ну, понятное дело, что 1-й. Мне даже интересно посмотреть, что у меня по статистике выступлений на чемпионатах России. Самая хреновая статистика выступлений на чемпионатах России у меня в Санкт-Петербурге. Да. В стартовой позе думал, как подождут ли, когда стадион чуть-чуть притихнет, и только тогда включат музыку, или уже прямо сейчас не будут ждать. Но чуть-чуть подождали, несколько секунд, но прям совсем, когда зал замолчит, уже не стали ждать, уже поставили. И я подумал, что наконец-таки вот тот момент, который я так долго ждал, к которому готовился эти последние недели, ну и вообще всю свою карьеру даже, можно сказать. И он наступает, и вот нужно ехать. А когда откатал, думал о своих... Наконец-таки смог задуматься о своих элементах, потому что мне Тамара Николаевна Москвина говорит, что вот я, например, сделал свой флип, дальше еду на Луц, про флип никогда нельзя уже думать, сделал ты его, не сделал. Все, отбросил, думаешь только о следующих элементах. И вот, когда я уже закончил программу, наконец-таки позволил себе проанализировать то, что я сделал. На душе спокойствие, вот, наконец-таки получилось. Доволен своим результатом, благодарен болельщикам, благодарен своим тренерам за то, что подготовили меня к этой победе. Вот такие чувства.
Я очень счастлив. Это, наверное, самое главное, что я сейчас испытываю. Для меня чемпионат России вообще изначально был супер успешным стартом. С первой попытки я взял бронзовую медаль, на следующий год приехал и выиграл. И в тот момент мне казалось, что мне фартит. Вот на чемпионате России фартит. И дальше я и снялся, и был 10-м. В прошлом году получше, был 5-м в сборной. Но все равно, к сожалению, проиграл в произвольной программе свою медаль. Я рад вернуться на пьедестал этого турнира. Для меня это было особенно важно и особенно ценно, потому что за все эти годы я множество раз хорошо катался. И на этапах, и на Кубке Первого канала. А вот на чемпионате России не складывался. Я рад, что сегодня сложилось. И я очень благодарен всем тренерам моим, в первую очередь Славе Владимировне, что всегда меня терпит, верит, ждет, любит. Для меня это очень ценно и важно. Спасибо моей семье и спасибо всем зрителям, что болели. Будем честны, я прокручивал ситуацию в голове еще после короткой, посмотрев на баллы, что если я все сделаю, у меня есть шанс быть в пятерке-шестерке. Но в целом можно попробовать и зацепиться за медаль. Наверное, я не могу, у меня такое смешанное чувство, потому что моя радость — это не успех другого человека. Просто я понимал, что может сложиться такая ситуация, при которой я окажусь сильно выше, чем после короткой. Я занимаюсь этим в первую очередь не ради наград. Я уже выиграл чемпионат России, Европы, вместе награды Олимпийских игр. Я катаюсь, потому что я люблю это дело, в первую очередь. Оно мне приносит огромное удовольствие. А в первую очередь приносит удовольствие именно выступать. На соревнованиях, на шоу. Это какое-то непередаваемое чувство, которое ты можешь испытать только здесь. Ну, конечно, когда катаешься хорошо, и тебе еще что-то сверху прилетает, то это, вдвойне приятно. Символично и приятно, что чемпионат России я выиграл в Питере, 3 года не брал медаль, и в Питере, в юбилейном, на том же самом месте. Так это корейская жвачка. Нет, жвачка не. Фантома я уже не помню. У меня костюм нужен. Костюм я не успею привезти. Неважно. В черных штанах фантом. Не хотите жвачку? Ни в коем случае. Это даже не обсуждается. Даже не обсуждается. Тогда без костюма. Без костюма, без штанов. Жвачку предложил, короткую запретили. Сень Николаевич хочет все-таки фантома. Да. Но мне не с кем, кстати, его катать еще. Фантома-то я обычно с кем-то катаю, мне сейчас не с кем. Фантома не страшно, один это будет ярче. Даже забудь жвачку. Почему? Ну мне нечего. Я фантома один не прокатаю. Это фантом. Так, мне награждение такое. Я тут жвачку хочу. Просто там уже, грубо говоря, все готово, а фантоме сейчас надо фантазировать. Спасибо, да. Спасибо. У тебя на лезвиях зубы, ты можешь мне сказать, как ты Да все нормально вроде. Ну, раньше только Аксель так как будто бы, так, чуть-чуть, может, кидануло. Но так, все остальное, я нормально, спокойно сейчас выезжал. В Москве было весело, да. Спасибо. У меня все уже 4 сезона весело проходят, нормально. В прошлом предолимпийском чемпионате России была очень хорошая коротка, в произволке были недочеты. То в этот раз получилось исполнить все. Вообще, у нас все в жизни все происходит достаточно переменчиво. И в один период ты думаешь одно, в другой период другое. И я ставлю просто ближайшие цели, которые стоит выполнить, к которым я готовлюсь, которые просто ставить ближайшие цели, а так далеко загадывать я никогда не загадываю. Все очень непредсказуемо. Сомнения есть всегда, но важно, как с этим справляешься. Тут была подготовка объективно намного лучше, чем перед этапами. Тогда были последствия травмы. И сейчас бывают иногда моменты, но уже намного легче с ними справляться. Сейчас хочется выйти на награждение, получить свою медаль, потом показательные. Сейчас ломаю голову, что же мне катать. Да.
Потом отдохнуть.